Обратите внимание, удар никогда не высказывался по поводу ни союзников, ни даже противников. Достаточно, если мы говорим так сказать, о партии власти, то все равно даже здесь применяем корректные выражения. Поэтому оценивать действия руководителя Батьковщины в Донецкой области мы принципиально из моральных соображений не собираемся. Бог не судьба, как судья, как говорится? Ну, мой на самом деле комментарий такой, что я в принципе его понимаю, потому что удар а, отобрал процентов 80 а, рейтинга в Донецкой области. Восемь? Восемьдесят, восемьдесят а, процентов а, у Батьковщины и фронта Поэтому, ну, Ярошенко понимает, что он остается в Донецкой области в лучшем случае с двумя с половиной процентами надо а, как-нибудь удар под